Приветствую, друзья, на канале. Сегодня в такой романтической обстановке будем делать расклад. Пока я думала над темой, у нас выключили свет, поэтому, собственно говоря, и пришла тема расклада. Она достаточно популярная в интернете, да? Это стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь откроет, чем сердце успокоится. Это как раз тот расклад, который делали наши предки, опять же таки при свечах. Так что воссоздаем полную атмосферу, да, и будем с вами смотреть, что же действительно совсем скоро произойдет в вашей жизни, к чему подводит вас высшие силы и Вселенная, да, что все в жизни поменяет. Посмотрим. Первое, это у нас стучит, да, по 3 карты будем вытаскивать сегодня. Видно вам, да? Стучит, гремит, на пороге стоит. Все карты я потом, конечно, покажу. Что дверь откроет у нас. И чем сердце успокоится. Итак, смотрим. Стучит — это та позиция, которая отдаленное будущее, скажем. Это то, что не в ближайшее время произойдет в вашей жизни, а только вот пока намеки такие. Можете даже загадать срок, но это не должно быть там, например, раньше 3-6 месяцев. То есть это вот отдаленное будущее. Итак, что же стучит в вашей жизни, да? Смотрим. Первая карта — маг. А это вообще символ того, что сегодня будут происходить, во-первых, какие-то такие действительно магические вещи, и неспроста, видимо, нет света, и мы сегодня работаем при свечах. И такие же магические события будут происходить в вашей жизни. То есть абсолютно, знаете, вы через какой-то промежуток времени скажете: да неужели я так жила, все настолько поменялось, мне не верилось, потому что судьбоносные события будут происходить в жизни, и абсолютно будут складываться, максимально как-то вот, как вы не рассчитывали, да. Может быть, все противостояния, которые были в жизни, да, все какие-то конфликты, столкновения, споры в личной жизни, возможно, там на карьерном поприще, да, там, где вы постоянно соперничали. Может быть, у вас такие отношения были с партнером, что вы постоянно конфликтовали, никак не могли найти общие точки соприкосновения. То есть везде любой результат приходилось, конечно, через какие-то неимоверные усилия нужно было приложить. То есть вам ничего легко не доставалось. А сейчас как будто курс Вселенной, скажем так, поменялся, и в вашу жизнь начинают приходить какие-то плоды ваших трудов, плоды ваших результатов. Почему я так говорю? Потому что вижу последнюю карту. Это 7 Пентаклей. Видите, здесь женщина с плодами. То есть она... Читайте карты сами, смотрите все, чтобы чтобы не думали, что я что-то выдумываю из карт, да? Магическим образом все, что в вашей жизни, все столкновения, все конфликты, все какие-то, может быть, тяжбы, они все оборачиваются куда? В вашу сторону, потому что 7 Пентаклей — это вот вы наконец-то получаете плоды вашей деятельности, ваших трудов. И еще это, конечно же, карта материальной прибыли. Во-первых, материальной прибыли, то есть в достатке. Может быть, вы долго конкурировали, например, на работе, да, но вас никак не повышали. То теперь Вселенная поняла, что вы достойны, что вы не просто достойны высокой должности, но вы и можете оценить это. Вы можете вкладывать деньги, вы можете работать с большими деньгами, потому что иногда нам не дают больших зарплат, потому что мы, во-первых, не оценим это, во-вторых, мы не сможем ими правильно распорядиться. Может быть, нам снесет крышу от этого результата. Что-то в таком ключе. Но теперь вы достойны, вы хорошо понимаете и правильно это реализуете. Конечно, 7 Пентаклей говорит и о здоровье. Вообще зеленый цвет — это нормализация здоровья, потому что, может быть, вы очень долго сопротивлялись и боролись с какой-то болезнью, может быть, долго лечились. Особенно это касается людей, которые, знаете, вот не могли, например, родить или забеременеть, да, были какие-то проблемы. Магическим образом все решается. Вообще,
любая карта, любой расклад, если вы нашли таролога своего, то поверьте, просмотр раскладов, это тоже эзотерическое лекарство. Не потому что карты волшебные, не потому что таролог супер талантливый, а потому что вы смотрите, вы делаете выводы в голове, и поверьте, эти выводы, конечно, имеют и практический эффект. Так вот, это карта нормализации всего в вашей жизни. Именно получение долгожданного результата. Все, что вас беспокоит, я не буду, у каждого своя есть проблема, у каждого есть волнующая тема, но знаете, что вот этот результат будет достигнут. Это мы смотрим именно позицию стучит. Это говорит о том, что вот отдаленное будущее, вы вот такая женщина, которая получит результат. Классная позиция, сказать вообще не добавить, не убавить, все на картинках видно. Смотрим дальше. У нас позиция гремит. Гремит — это то, что уже ближе. Смотрим. Хорошая карта, да, принцесса Пентаклей. Это говорит карта о том, что вы вкладываетесь в хорошее, может быть, дело. Смотрите, может быть, у вас сейчас есть проект, если особенно сфера касается бизнеса, может быть, да, поиска работы, может быть, вы обучение какое-то проходите. В принципе, хороший такой вот толчок у вас есть. Есть какие-то материальные заботы, проекты. Да, в принципе, денежка, может быть, какая-то появляется. Это очень хорошая карта, да. И вообще здесь много темы финансов. Смотрите, все три карты, они пентаклевые. И я вам хочу сказать вот что. Возможно, в вашей голове сейчас рождается какой-то проект, план. Что, может быть, где-то уже во Вселенной есть посыл новой работы для вас или новой должности и так далее. Я хочу предупредить вас, что вы уже где-то в глубине души чувствуете, что вот она ваша действительно перспективная задача, перспективное направление. Оно не будет происходить без конфликта. Потому что, видите, пятерка пентаклей. То есть, может быть, вы хотите уволиться и уже пишете заявление на увольнение. И думаете, что сразу найдете работу. Нет, придется пройти вот такой период безденежья, когда достаточно тяжко будет. Но смотрите, двойка пентаклей. Она говорит о том, что есть какое-то зерно, оно уже сейчас посеяно в вашей голове. Вы правильно мыслите, и вы можете даже как-то совмещать две работы, получать, у вас будет два источника дохода. Вообще карта действительно очень хорошая. Может быть, ваш супруг, да, пройдя какие-то там испытания, опять же таки финансовые, может быть, долго будет искать новую работу, но найдет работу, и как бы вы действительно вот так сравняетесь. Если вы в семье, например, да, то и у вас будет монетка, и у вашего мужчины тоже будет монетка. Конечно, у него она более увесистая. И смотрите, здесь все зиждется на очень-очень крепком таком фундаменте. Мудрости, конечно же. Так что стучит здесь... Что здесь стучит? Вернее, что гремит, да? Гремит какие-то финансовые такие прибавления в ваше поступление в вашей жизни. Монетки, которые будут... Может быть, ваши дети порадуют, внуки там, например, работу найдут, да? Может быть, вы, кстати, ходатайствуете, просите кого-то, чтобы помогли решить финансовые вопросы, проблемы. Кстати, это хорошая карта, резюме написать, составить, отправить на вакансии, может быть, какие-то отклик. Да, но знаете, что будет период такой вот непростой, когда вам будет казаться, ну, как депрессивно немножечко будет, да, но всегда помните, всегда, ну, прям запомните, что есть вот эта карта, и она говорит о том, что вы получите свой доход, и действительно, может быть, даже два источника дохода у вас будет. Хорошая карта, да, в плане финансов. Потому что сейчас тема финансов, она особенно такая актуальная. Но, тем не менее, я хочу сказать, что лично я абсолютно уверена, что все нормализуется, и все даже очень хорошо сложится. Давайте дальше смотреть. Что у нас на пороге стоит? Это вот самое ближайшее будущее. Что в самом ближайшем будущем нас ждет? Карта императрицы. Это отличная карта для вас. Это ваш сигнификатор. То есть события будут происходить. Вокруг вас Вселенная начнет вертеться, по сути дела, да? Почувствуйте себя в своей тарелке. Найдете свое место в жизни. Знаете, это...
ощущение себя как женщины, как матери, как ребенка, как именно, да, любовницы в том числе. Это хорошая карта, да. Но есть и негатив, что может быть случится вот действительно, что на пороге, вы знаете, и будут, когда люди увидят, что у вас все классно складывается, что вы такая вся довольная, хлебосольная, что вы прекрасно распоряжаетесь своим, ну, хозяйка, да, хозяйка в доме, что у вас все складывается, что люди вокруг вас буквально вертятся, и все это у вас получается, благоухает, потому что карта императрицы — это женщина со статусом, и финансовое положение, и материальное, и в доме все хорошо. То есть вот действительно как-то все будет складываться хорошо, замечательно. Сигнификатор ваш. Да, и интуиция у вас есть, и солнце, тут и солнце, и луна, и поддержка рода есть, и по женской, и по материнской, да, и по отцовской линии. Но о чем хочу предупредить, да, все-таки, когда у нас все складывается, когда у нас все хорошо, будут вот такие люди, да. Верховная жрица здесь в сочетании с 5 мечей. К сожалению, будет, и скорее всего это будет женщина, потому что все-таки верховная жрица у нас здесь. Это можно сказать о том, что в самое ближайшее время, знаете, будут ситуации, когда вас захотят вовлечь в конфликтную историю. Может быть, в какое-то действительно столкновение, спор, или как-то вот вас подставить, может быть, захотят. Вот, ну, негативят люди, потому что увидят, что у вас слишком, наверное, все хорошо. Вот такого рода завистники появятся, снова как бы вторгнутся в вашу жизнь. По 5 мечей, опять же таки, может быть, какие-то ситуации на работе могут быть, да, где от вашего имени что-то скажут или попытаются вас, хотя вы безучастны, да, вы никогда в жизни, например, такого не говорили или не будете говорить и не будете этого делать, но тем не менее вот как-то вас попытаются, может быть, подставить. Такие ситуации, конечно, будут. Здесь прежде всего речь о работе, да, или, ну, если у вас есть такая подружка, которая вот каким-то образом, ну, вы чувствуете, вы знаете это, но будет, да, будет вот такая история. Она может быть. Но теперь, когда вы это видите, вы знаете, что есть вот такой риск. Любая карта — это еще и таблетка эзотерическая, это и предупреждение, поэтому, знаете, будьте осторожны. Но я думаю, что с картой императрицы, понимаете, императрица — это женщина знающая, ведущая, понимающая, опытная, поэтому, ну, вы все чувствуете, вы все знаете, и особенно с учетом сегодня выпавших карт, я думаю, вся проблема, она будет решена. Вот так, ну, предупреждение, да, такое есть. Смотрим дальше. Что дверь откроет? Вот это ключевые позиции тоже здесь. Что же дверь откроет в вашей жизни? Королева Пентаклей. Смотрите, еще одна карта, которая говорит как раз-таки о деньгах. Знаете, может быть, вам поможет именно со стороны женщины, ей будет какая-то уступка со стороны начальства, руководства, именно женского пола, у кого женщины, руководители. Может быть, вам поможет мудрая женщина, опытная, своим советом. Но в то же время это вы сами. И у вас достаточно житейской мудрости, чтобы руководить. И по сути, что здесь дверь откроет? Да вы сами дверь наконец откроете, которую долго не могли отворить. Это дорога, это путь на счастье, на финансовое благополучие, прежде всего, на карьерные достижения, успехи. Поэтому здесь все складывается. Видите, какая хлебосольная такая, ну не хлебосольная, а вот именно обладающая статусом женщина. Смотрите, действительно резко может показаться, что все как-то вот рухнет, и в вашей жизни действительно все рушилось и не раз. И на почве этого у вас появляется, смотрите, новый шанс. Это вообще удивительно, что дверь откроет. Как раз-таки какие-то негативные моменты, негативные сценарии, которые как сначала покажется, ну, все плохо, как это может быть хорошо, а они потом обернутся самым благоприятным образом. Поэтому все, что сейчас, какие-то конфликты будут происходить, может быть, ну, какие-то вот нервные такие моменты будут в вашей жизни, вы вспоминаете мой расклад, потому что вот этот негатив, он, смотрите, как перерабатывается интересно в карте. Вроде бы карта башни, да, резкое что-то, падение. Может быть, вас вообще уволят, может, вас сократят. А может быть, там на работе вы поругаетесь. Может быть, вас
вас вергнут в какую-то конфликтную ситуацию. Может быть, вы с мужем со своим поругаетесь, с партнером, да, но это будет очищение. Вспоминайте, как гроза бьет, проходит вихрь, буран, но потом какой свежий воздух. И вот эта карта как раз-таки говорит об этом. То есть вот она, после такой темной ночи, после самого темного часа наступает вот такой самый светлый час. Это новое. Вообще любой туз — это что-то новое. А здесь это еще и финансово новое, это счастливое, материальное, это уверенное что-то новое. Уже совсем на другой почве. Здесь рушится только то, что уже прогнило, то, что вам не нужно. А пентакли — это всегда очень устойчивая карта. То есть здесь уже совсем другой фундамент. Фундамент, который вы накопили. Это не просто так события, они все приведут вас к удивительным вещам, к большим проектам, к новому началу, уже под совсем другим соусом. Вас ждет финансовое благополучие, вас ждет и... это вообще карта говорит о том, что вы будете чувствовать себя в достатке. И неважно, в какой сфере. Потому что и в личной жизни нам тоже нужен вот такой же... Нам нужна уверенность в завтрашнем дне, стабильность, благополучие. И здесь все это будет. Да? И вы тут такая хранительница семейного сундучка, семейного бюджета, потому что мы помним, до этого карта была, и вы вносите копеечку, и, конечно, большую часть здесь вносит ваш мужчина, потому что мы помним качели, карту качели. Смотрим дальше. Чем же сердце успокоится все же, да? Дьявол. Первая карта дьявол. Она говорит о том, что, конечно, всякие вот эти зависимости, которые у вас были, может быть, и люди были не совсем хорошие рядом с вами, вот это все уходит. Успокоится чем сердце? Вы просто раскусите все дьявольские искушения, происки, раскусите людей, которые вам негативили, которые приносили в вашу жизнь, не совсем позитивные вещи. И смотрите, да, буквально, то есть рыцарь мечей — это всегда такие свежий ветер, который врывается в вашу жизнь. И смотрите, буквально еще карты как читаются. Вы поймете, кто в вашей жизни император, например, да, на кого действительно стоит положиться, кто в вашей жизни та сила, та опора, то надежное плечо. И вы поймете увидите тех людей, не обязательно, кстати, рыцари, как правило, мужчины, да, но это может быть и молодые, и взрослые, и так далее, любой мужчина. Хотя в некоторых случаях даже и женщины могут проигрываться. Но женщин мы уже видели здесь негативных, да. Но вы просто увидите, какие мужчины вам не нужны, например, в жизни, да, а на которых стоит положиться, который вообще человек надежный, император вашей жизни. Удивительно, карты выпадают еще и потому, что... кстати, да, не сказала про дьявола немножко. Все-таки вы поймете, что может быть где-то чрезмерная брутальность, на которую вы раньше велись. У кого-то так проиграется, поэтому я и говорю. Раньше, может быть, вы велись на вот таких партнеров. Вам казалось, что если у человека меч в руках, это обязательно рыцарь. Но на самом деле, да, это не совсем так. То есть это человек, кто, видите, он поднял свой меч. То есть он в любой момент может принести боль. И вот таких людей, конечно, вы от себя уже отсекаете в том числе. А вот тот, кто, может быть, не производил такого эффекта, вау-эффекта, который, на ваш взгляд, вот он действительно окажется тем самым человеком в вашей жизни. Вообще, карта дьявол — это потрясающая карта в раскладе. Это карта предупреждения. Она говорит о том, что... Но у нас позиция, чем сердце успокоится? Успокоится тем, что вы, наконец, выберетесь из каких-то плен иллюзий. Вы, может быть, где-то запутались в собственных мыслях, может быть, в иллюзиях. Бывает такое, да, мы все люди, мы все немножечко путаемся в своих мыслях, бывает. И прошлое нас тоже в огне прошлого сгораем. Тем не менее, хорошо то, что это уходит, да, и мы видим, что на смену людям, которые приносили нам боль, которых мы сами, правда, привлекали в свою жизнь, приходит действительно крепкое, уверенное такое надежное плечо. Еще один момент. У нас в раскладе выпала
император, императрица. То есть у нас в раскладе выпало действительно такой вот союз уникальный. Все-таки 78 карт, и не каждый раз выпадает вот это соитие. И это говорит о том, что действительно все идет к тому, что Вселенная вас подводит, если вы одиноки, к правильному мужчине, который будет вам по статусу. Да? Если вы в паре, то вы просто еще раз убедитесь в том, что человек ваш. Потому что по карте, смотрите, по карте дьявола были сомнения. Иногда казалось, может быть, вы слишком придирчивы были, да? Иногда казалось, ну вот он кружку не туда ставит, там, ну он совсем не мой человек. Ну, мелкие происки. Дьявол же он в деталях, да, мелкие какие-то были такие происки. Вы где-то в глубине души допускали, что, ну вот, не нужен мне такой человек. Может быть, там в прошлое, вот при любом конфликте вы сразу мыслями убегали в прошлое. Это тоже дьявол. Это тоже так он работает. Но смотрите, карта император, императрица сегодня выпадают нам. И, конечно, мы понимаем, что вот та пара, вот тот достойный мне партнер. Неважно, кстати, кто смотрит расклад, мужчина или женщина, мы видим, что здесь пара, которую свела Вселенная. Это здорово. И теперь уже в конце я понимаю, к чему, какие карты, да, нам выпали в начале. И уже с контекстом выпавших карт я говорю. Смотрите, действительно магически все получается. Действительно Вселенная ведет вас. Действительно вы прошли большой путь. И не только опыта набрались, но и каких-то эзотерических вещей, понимания, пришли к пониманию. И вас Вселенная подводит к счастью. Счастье, как оказывается, оно всегда было и будет внутри вас. И через противостояние, через прежде всего с самой собой, да, прежде всего с собственным дьяволом, который дьявол внутри нас, со своими ошибками, иллюзиями, страхами, неуверенностью. Вот, да, вы, оказывается, с ними боролись. Ну и люди тоже, как мы уже видели, да, и пытались вас и в конфликты втягивать, и мужчины были, на которых вы велись, да, но они приносили вам боль. Но наконец, да, вы вот такая женщина, вы уверенная в себе, вы довольная. И самое главное, да, вы материально обеспеченная, у вас есть плоды своей деятельности, вы спокойно получаете результат тот, к которому стремились, который желали и хотели. В раскладе у нас есть дама пентаклей. И как мы понимаем, то есть вы наконец раскроете себя и станете той женщиной, которой всегда хотели быть. И, конечно же, рядом с вами будут император, мы уже видели, да? Это человек, который будет достойный вас, и вы будете достойны его. Вот такой расклад получился замечательный абсолютно. Благодарю карты, благодарю вас за то, что вообще раскрыли и посидели со мной при свечах. Благодарю вас. Расклад завершаю. Желаю всем любви, взаимной любви, большого счастья. Пока-пока.